С начала 2015 года на территории обслуживания города Криворога было совершено 156 незаконных заладений автомототранспорта, из которых работниками полиции разыскана 71 единица. Основными причинами незаконного похищения таких автомобилей стали это вне гаражное хранение, без наблюдения, без какой-либо охраны. Также эти автомобили были не оборудованы элементарными средствами сигнализации и противогонными средствами. Как примером таких автомобилей незаконного заводили, я хотелось бы выделить э, приобретение граждан транспортных средств по так, на, так называемой доверенности, когда автомобили не переоформляются. За последние сутки было выявлено две единицы такого автотранспорта э, при постановке на учет, которых оказалось при проверке данные транспортные средства были похищены ранее. Также в этом году на территории обслуживания зарегистрировано 58 дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадали люди. Водители и участники данных происшествий, которые скрылись с места дорожно-транспортного происшествия. Силами отдела полиции было разыскано таких 56 водителей, два остается не раскрытым.